Судей, 15 глава, с 1 по 5 стихи. 15 глава, Судей, с 1 по 5 стихи. Спасибо, Денис. Это было здорово. Привел нас присутствие Божие. Через несколько дней во время жатвы пшеницы пришел Самсон повидаться с женой своей, принесший с собой козленка. И когда сказал: войду к жене своей в спальню, отец ее не дал ему войти. И сказал отец ее: я подумал, что ты возненавидел ее, и я отдал ее другу твоему. Вот меньшая сестра красивее ее, пусть она будет тебе вместо нее. Но Самсон сказал им: теперь я буду прав перед филистимлянами, если сделаю им зло. И пошел Самсон и поймал 300 лисиц, и взял факелы, и связал хвост с хвостом, и привязал по факелу между двумя хвостами, и зажег факелы, и пустил их на жатву филистимскую, и выжег, и копны, и нежатый хлеб, и виноградные сады, и масличные. Я хочу, чтобы группа порядка сейчас выходила и пригласили всех, кто смотрит выставку, которые находятся на втором этаже, те, которые на первом этаже, чтобы все заходили. Это заключительная проповедь. Те, которые на улице, чтобы все заходили сюда, закрылись на время свое дело, и все заходили и присели сегодня. Это еще одно слово, которое я не думал проповедовать на этой конференции, но когда я его делил, Бог дал нам на апостольском молитве, которая была до этого. Я просто понял, что Бог меня вынуждает его опять рассказать нам. И я думал, что это будет благословение для всех нас. Итак, я проповедую сегодня на теме, сложная тема. Если пастор из Хмельницкого здесь, как его, Костя, или нету его? Ростик, да? Нету Ростика. Окей, уехал, наверное. Я хочу, чтобы вы внимательно слушали это слово. Постараюсь вместиться за 30 минут, чтобы мы могли делать много других вещей, что мы должны делать сегодня до 10. Хочу проповедовать сегодня на теме. Я даже не знаю, как это будет звучать по-русски. Зажги лисиц огнем. Как лучше сказать, ну? Хорошо, я по-другому вам скажу. Подпали лисиц, да, просто воспали лисиц. Не подожги. Василий, как будет? Ты знаешь, о чем я буду говорить. Подожги, да? Подожги лисиц. Лисий хвост. О, пастор София, молодец, умница. Вот одна из моих сложностей, будущий африканский украинец. Все-таки я не родился здесь. Даже те, которые родились, им тяжело тоже подобрать слово. Пускай пастор София нам поможет. Подожги лисий хвост. Или лисьи хвосты, можно так сказать. Подожги лисьи хвосты. Подожги лисьи хвосты. Вам это, конечно, непонятно пока.
Поэтому и вы пришли на проповеди. Одна из причин, почему люди не устают ходить ко мне на проповеди, потому что говорят, что никогда не знаешь, о чем пастор будет проповедовать. Если ты знаешь, что ты уже слышал миллион его проповедей, каждый раз удивляешься. Итак, когда Бог говорит, время пришло для пробуждения, никто, простите мой голос, у меня уже голос ушел, но постараюсь. Когда Бог назначает время для пробуждения в любом народе, на любой стране и в любой нации, никто не может это дело остановить. Братья и сестры, время наступает и наступило уже в Украине, когда Господь уже предназначил это время быть времени пробуждения жатвы. Вы знаете, не важно, насколько тяжел город, не важно, насколько тяжелая страна, не важно, насколько народ непробивной или непробиваемый. Если Господь скажет, слушай, я принимаю решение двинуться в этом народе, никто его не остановит. В этом месте Писания, которое мы читали, обратите внимание на одно слово в этом первом стихе. Написано, через несколько дней, во время чего? Не слышу. Во время чего? Во время жатвы, пшениц. Но, конечно же, все, что было в Ветхом Завете, это всего лишь образ грядущего. Это образ пшеницы, это образ жатва, это тоже образ будущего. Ветхий Завет полностью для нас. Но мы должны уметь видеть, что же Бог хочет и собирается нам говорить на сегодняшний день. Итак, пастор Топа есть? Нету тоже, да? Хорошо. Я просто переживаю за иностранцев, что очень тяжело переводить это. Алексей, Бог тебя благослови, чтобы вы смогли справиться с этим делом. Когда пришло время для жатвы, почему-то именно во время жатвы пришел Самсон к своей законной жене. Хочет войти в свою жену. Но как это не парадоксально, папа жены не разрешает мужу законному войти к жене, потому что он поступил невероломно, несправедливо с ним. Он отдал его жену другому человеку, он виноват. И, конечно, Самсон, он не такой простой человек. Он решил отомстить это дело. И что он сделал? Бог ему дал мудрость и стратегию. Очень простую. Вы знаете, я проповедую 30 минут, поэтому я только сжатый. Суд. Какая же стратегия это была? Он, может быть, у него была, я не знаю, я не думаю, что он выращивал лисиц, но каким-то образом, короче, он поймал лисиц, 300 лисиц поймал. И что он с ними сделал, и что он хотел с ними делать. Это интересно, если ты решил отомстить своему врагу и всему народу филистимскому, причем тут лисиц. Но это была Божья мудрость. И к чему я говорю? Если Бог принял решение вмешаться в ситуацию любой страны, от Беларуси, России, любой страны, он найдет абсолютно нестандартные решения и нестандартные ходы. Или вы думаете, что пастор Sunday это стандартный ход для Украины? Нестандартный. Бог всегда придумывает какие-то вещи такие, которые никто бы не предугадал, никто бы не ожидал. То есть, этот человек, Самсон, решил поймать лисиц. И поймал их. Что он хотел делать? Помните, он пришел, именно это время было время, когда Бог уже назначил, что должна быть урожай или жатвы. Он пришел во время жатвы. И его цель была в том, чтобы наказать всего народа, поджегший
Весь пол или все поле ихни урожая или ихни пшениц, поля ихни. И что он решил делать? Он подожег лисиц хвост и просто высвободил их на поле жатвы, на поле пшениц, на поле урожая. И это было конец битвы. Не надо никого убить, и не надо даже поднять руку, чтобы стрелять или кого-то бить. Это было очень быстро и очень эффективно. На какие там мы видим преимущества? Представьте себе этот зал как жатва, поле жатвы. И эти лисы всего лишь, что им надо было делать? Всего лишь бежать. А что их толкает, чтобы бежать? Огонь горит. И потому что огонь горит, они бегут. Потому что они думают, что бежать и благодаря их бегам это весь поле заражается огнем, и таким образом за какие-то считанные минуты или считанное время весь урожай был собран, поджегший. Подожгли весь урожай не только одного человека, но все урожай страны вообще. Какое же это отношение имеет эта история к нам сегодня? Очень прямое. Во-первых, есть у нас законы права, как пастор Алексей любит говорить и проповедовал нам на эту неделю, что мы имеем законные права на некоторые вещи, как граждане царства. Некоторые, одно из них это политику, некоторые из них это, другое из них это экономику. Если мы рождены от Бога, если Он царь царей, Бог богов, если Он Бог, который Он говорит, что Господня земля, который говорит, Господня земля, моя земля и вся внутренность, все то, что наполняет ее. Если Господь говорит, мое серебро и золото, Он говорит, я хозяин всего, а вы мои дети. Значит, у нас должно быть хотя бы право на некоторые вещи в этой жизни. Правда ли или нет? Точно так же, параллель прямой, как у Самсона было законное право на свою собственную жену. Но нашелся человек, который решил преградить, препятствовать, остановить. Он говорит, ты не будешь пользоваться твоим имением. Но с какой стати? Ты что, с ума сошел? Точно так же сегодня бесы, демоны, власти демонические, мироправители тьмы века сего, нашествия и властей, нечистые силы, которые контролируют территории, территориальные духи, контролируют страны, целыми странами. Now, чья это страна? Мы украинцы, значит, это наша земля, не земля сатаны, не земля бесов, нашествия, это наша, мы украинцы, это наша земля. Значит, мы имеем полное и законное право на господствование в этой земле. Now, это наше правительство. То нами должен править. Не теми, кого дьявол ставит, но тем, которые мы сами как народ хотим. Мы народ. Это наша земля. Мы имеем определенные права. Даже потому, что по физическим законам, что мы граждане. Но больше того. Представьте себе, какое же теперь мы имеем право, будучи детьми Бога живого. Мы имеем право вообще на все. Однако, Бог распределяет удели своим детям. Поэтому я не могу говорить, весь мир сейчас я завоюю, потому что я пастор в Киеве. Нет, Он разделяет нам. Допустим, когда разделялась земля обетованная в Иисус Навине, написано, что была разделена каждому семейству, каждому израильтяну получить свою землю. Так что все христиане имеют территорию, на которой они имеют право востребовать. И на которой они имеют право претендовать. Как мы можем знать эти территории? Наши удели.
Это то, что мы называем по-христиански призвание. Мы поэтому получаем определенное призвание от Господа. Допустим, Самсон не может просто вот так претендовать на все жен сразу. Но у него была его жена. Конкретная идентификация, конкретная семья. Поэтому есть призвание. Есть призвание локальное, есть призвание городское, есть призвание национальное, есть призвание мировое и так далее. Но ты имеешь твое призвание. Кто-то имеет призвание быть политиком, кто-то имеет призвание быть бизнесменом, кто-то имеет призвание быть актером, кто-то имеет призвание быть тем и кем-то еще, кто-то имеет призвание быть президентом, кто-то имеет... Но вы должны знать, к чему я призван, кого я призван завоевать, какую землю я призван покорить для Господа, где моя территория владычества. Об этом мы уже слышали свидетельства разных людей, которые уже получили это понимание и уже господствуют на этой территории. Окей? Но проблема-то не в этом заключается. В том, что даже в той территории, когда мы знаем, что это моя территория, Бог меня призвал к молодежи, и мы даже к этим же молодежи не имеем доступа. Почему у нас нет доступа? Кто-то и контролирует. Рок. Ну, что еще там молодежь слушает? Секс. Грех. Это все то, что незаконно держит все их. Допустим, я знаю, что я призван к какому-то городу. И в этом городе живет, может быть, 1 000 000 человек, а у меня 100 человек в церкви. Если Бог меня поставит над этим городом, Он не хочет, чтобы я пришел сюда потерпеть поражение. Он хочет, чтобы я отнял этот город обратно от руки тех, которые незаконно держат, потому что Господь на земле, и вернут этот город Господу, который шия земля, и шия этот город. Если бизнес, я призван к нефтяной бизнес, или торговле стали и так далее, и меня не допускают туда, это не значит, что я туда не должен идти. Нет, Господь на земле, включая бизнес, стала, нефти и другие. Это значит, что я должен разбираться с Богом, разбираться с самим собой и начинать претендовать, как это делал Самсон. И мы сейчас видим, и мы дойдем до стратегии, как это делается. То есть все, что не контролируется детьми и Царством Божьим, мы имеем прямое порушение. Идти по предназначению своему, по своему призванию, непосредственно туда, куда мы призваны, и востребовать обратно для того, чтобы та или иная сфера жизни начала служить кому? Сарусаре, Богу. Поэтому вы уже знаете, куда вы призваны. Если вы не знаете, о чем вы переживаете больше всего? За что вы больше всего переживаете? Что у вас больше болит? Значит, за это вам надо начинать бороться. Если это наркоманы, значит, ты призван к наркоманам. Если это молодежи, может быть, ты призван к молодежи. Если это богатые, значит, ты призван к богатым. Если женщины, значит, ты призван к женщинам. Если мужчины, значит, ты призван к мужчинам. Значит, чего дьявол и контролирует? Ты должен этот вопрос задать и востребовать, чтобы дьявол его опустил. Евангелие от Луки 11 глава 21 по 22 стихи. Он уподобляет эту ситуацию сыному. Иисус говорит, если вы хотите, если сын держит имение свое, сильнейший приходит, сильнейший это дети Божьи, сильнейший это дети царства. Мы сильнейшие, которые просим приходить и связать, какой бы сын он не был, потому что мы сильнейшие, мы имеем право востребовать обратно и собрать его. Но я хочу другое место считать. Екклесиаст. Не закрывайте суды, потому что я только готовлю вас. Екклесиаст, 10 глава. Екклесиаст, 10 глава, 5 по 7 стихи. Эта ситуация здесь очень похожа на наши с вами ситуации церкви сегодня. Зачем этой церкви? Чтобы поменять это положение. Зачем эта конференция? Чтобы поменять это положение. С 5 по 7 стихи, Екклесиаст 10 глава. Есть зло. Скажите зло. Скажите еще раз громче зло. Знаете, как Бог называет это, когда праведники не имеют ничего, и то, что должны были принадлежит им, то, чем они должны были править,
Эти пользуются другие люди. Другие люди берут и наслаждаются им. Бог это называет зло. Как Бог называет это? Зло. Но Он говорит, есть зло, которое видел я под солнцем. Какое же это за зло? Это как бы погрешность. Это не только зло, это еще и что? Погрешность. Не слышу. В чем эта погрешность заключается? Происходящее от властелина. Поймите, Бог видит нас как властелин. Потому что некоторые люди думают, что слово властелин это демоны обозначает. Или люди мира сего. Нет. Это мы, настоящие властелины. Это нам, он говорит, что вам даю силу и власть наступать на змей, на скорпионов. Это нам, он говорит, что вся власть на небе и на земле, это мы власть имеющие. Что такое властелин обозначает власть имеющий. Это от нас, это зло исходит. 6 стих. Невежество поставляется на большой высоте, а богатые сидят низко, мы богатые духом. Мы богатые Богом. А невежные люди мира сего, которые даже не знают, что есть спасение, они высоко стоят. 7 стих. Видел я, посмотрите, суд этого беззакония, зла. 7 стиха. Видел я рабов на конях, а князей, ходящие подобно рабам пешком. Представьте себе, есть лошадь, кони, сам Азай кони, миллионер. Идет пешком и держит кон, и держит лошадь, а его раб, его домохозяин, ну, вообще рабы, его слуги, сидят на конях, а он ходит пешком. Где вы видели такое? Это издевательство. Братья и сестры, это мы должны ездить на конях мира сего. Бог сотворил все для себя, чтобы мы это возвысили и прославили и служили Ему этим. Бог говорит, что это мы власть имеющие, это мы властелины. И Он говорит, что от нас исходит это зло. В том, что мы позволяем невежных людей, люди мира сего, захватить и брать контроль над теми вещами, которые Он изначально призвал нас отобрать и вернуть Ему, чтобы это служило Ему и прославило Его. Вы не поняли меня? Допустим, в вашем городе власть все принадлежит мафии, коррупционерам или как там, коррупционерам и так далее. А вы верующие, но мы здесь еле-еле выживаем, и Бог плачет. И говорит, вы совершаете зло. В чем заключается это зло? Вы не дреретесь. Правильно говорю? Вы не воюете. Вы сложили оружие. Вы сложили руки. Вы перестали бороться. Он говорит, злодеи вы все. Вы не боретесь за власть политическую. Вы не боретесь за власть экономическую. Вы не боретесь за власть финансовую. Вы творите и совершаете зло. И вы грешите. Почему? Потому что Господня что? Не слышу. Господня земля. Ему там нельзя, потому что нет перевозчика. Или у него есть. Господня земля. Поэтому Бог ожидает от нас это праведность, когда мы ищем того, что Его возвышает, когда мы ищем того, который Его прославляет, когда мы ищем, чтобы все созданное им служило Ему, вот это называется праведность. Но когда мы соглашаемся с беспорядком, что, допустим, как мы видим это тут, Самсон пришел, да, давай, Самсон, но ты не Самсон, а как бы пример. И эти люди мира сего, да, невежные эти, допустим, это в образ, мы видим этого в образе кого? Тестя этого Самсона. Самсон пришел собрать то, что ему принадлежит, потому что Господня земля и все, что принадлежит. А тест говорит, ты что, чтобы я тебя не видел, иди отсюда, у меня армия, у меня власть, у меня деньги, я тебя уничтожу вообще. Ты видишь, цели народ за меня, а ты один. Тут ты такой.
A on говорит, ну ладно, все, я никто, ушел. Нет, но образ и учение, которое Господь хочет преподнести нам в этом месте, это то, что мы никогда не должны соглашаться с беззаконием. Это есть беззаконие. Тест отгнал его. Он говорит, хорошо. И он пошел, не смирился, но пошел подкрепить себя, усилить себя. И то, что вы делаете сегодня на этой неделе, мы усиливаем себя. Он пошел готовить стратегии. Он пошел приобретать мудрость. И он приобрел мудрость. Он получил стратегии и тактики от Бога. Это абсолютно странные тактики. Но небо всегда говорит. И когда небо говорит и высвобождает стратегии и тактики, оно всегда срабатывает. Если мы будем полагаться на Бога и будем ходить с Ним, Он всегда скажет нам, как отобрать это рынок обратно от сатаны. Он подскажет нам, как отобрать политику. Он подскажет нам, как отобрать экономику. Он подскажет нам, как отобрать искусство. Он подскажет нам, как отобрать средства массовой информации. У него есть стратегии сумасшедшие. У него все есть. Он все знает. Но только мы это не знаем. Поэтому молодец Самсон. Он пошел, получил абсолютно crazy, непонятное, сумасшедшее какой-то идеи. Лисиц. При чем тут лисиц? Что они смогут делать? Но именно это то стратегия, которую Бог ему дал. Короче, зло в чем заключается? Бог говорит, мы совершаем зло. Мы совершаем погрешность. Когда мы, правители земли, мы, дети всемогущего Бога, ходим пешком, а люди мира сего ездят на конях. Бог говорит, он просто, не то, что он не может согласиться с этим, у него вообще, у Бога, у него, как это более культурно сказать что-то, конкретное возмущение, у него возмущение, ну, до предела, что мне с ними делать, уничтожить их все вообще. Но они же не понимают, что сидит. А кто ты? В принципе, я призван быть миллионером, но я домохозяйка. Пока ты не станешь на том месте, куда тебя призвал Бог быть, ты совершаешь погрешность, беззаконие, и ты позоришь Бога конкретно. Вот почему мы должны выяснить, чему Бог меня призвал. Где моя территория? Ты говоришь, ну, получаю зарплату. Ты получаешь зарплату. А Бог призвал тебя создать рабочие места вообще для тысяч и миллионов. И ты говоришь, и ты думаешь, ну я же плачу десятину. Вон отсюда свою десятину. Бог не десятину тебя хочет. А исполнение призвания. Чтобы ты вошел в ту территорию и отнял его от сатаны. И поставил его царство доминирующее. Он говорит, я видел зло. А вы думаете, кто пишет? Не Соломон, Бог вкладывал эти слова в его уста. Бог видит зло, которое ты совершаешь. А мы ходим и гордимся. Я же не блужу, у меня нет любовниц. Ну, кто грешник, ну, женщина есть. Я не курю, я не пью, а Бог ванает все это ему. Что толку? Что толку? Когда те территории, земли, куски, и которые ты должен бы не вернуть, чужие люди, тоже такие же вонящие, пришли и господствуют там. А те, которые должны быть от меня, я вошел вообще в тебе жить. Я принес вообще мое царство внутри тебя. Я вообще, моя сила, вся сила на небе, на земле, я поместил в тебе, чтобы ты пошел это отнял для меня. А ты это самое. Сказки рассказывай. На то и существует призвание. Отнять оттуда господство зла, беззаконие, принести господство Отца нашего и Бога. И утверждать его. Я счастлив. Вы знаете почему? Бог меня послал в Украину. И я утверждаю его царство. Я разрушал дела тьмы, дела дьявола непосредственно. Вы должны войти в свое поле. Он говорит, если вы видите, что вы к этому призваны, и не идете туда, говорит, я вас вижу зло. Я вижу зло.
Если вы знаете, что это вы к этому призваны, и вы говорите, не, я не смогу, как он. Если бы он отвернулся, говорит, меня не разрешают, мне не дают. И ушел бы, Бог бы говорит, но ты грешник. Больше грех, и больше греха, чем блуд его, который он совершил, был бы непослушание Божьему призванию. И не осуществить то, к чему Бог вообще родил на земле. Бог с каждого из нас родил и создал на земле для определенной какой-то задачи. У каждого с неба было ты пакован, ты опакован с неба для земли, для специфической задачи. Ты есть такой, как ты есть, потому что ты должен выполнить вот эту задачу. Поэтому ты и есть такой, как ты есть. Поэтому пока ты не войдешь в это и поставить в главенство и господство Бога над этим, Бог не рад. Мало того, что он не рад, он видит, что ты вообще злодей. Еще раз 7 стих. Видел я рабов на конях, а князей, ходящие подобно рабам, пешком. И как он это оценивает, 5 стих. Это есть зло и погрешность, происходящая от тех, кому я дал власть. Окей? Но, слава Богу, что Самсон другой. Он говорит, нет, вы сильные, я сегодня согласен. За тобой, за вами сейчас вся страна, вся политическая система согласен. Но я иду к тому, самому главному. Он мне подскажет, как мне отобрать обратно то, что мне принадлежит. И он пошел к Богу, и Бог ему даст стратегию. И 3 стих там в Судей, книга Судей, 15 глава, 3 стих. Но Самсон сказал им, теперь он ходит. Видите, он говорит, теперь я буду прав перед филистимлянами, если сделаю им зло. Что имеется в виду? Он говорит, теперь я могу действовать, потому что он очень действует правильно. Он не нарушает закон. Он может быть праведный перед Богом. И он говорит, теперь я могу действовать. Что это такое? Дух реванша. Дух реванша. И я думаю, что мы с вами после этой годовщины мы должны уходить таким сильным духом реванша. Что нет, я возьму реванш за мой город, я возьму этот город, сатаны. Я возьму реванш. Никто больше на моих конях больше не будет ездить. Нет, я возьму реванш. Политическая жизнь моей страны, она будет праведная опять. Праведность придет в политику. Праведность и праведники придут в те сферы, которые я призван. В эту мою сферу общественную, политическую, социальную. Я принесу Бога обратно туда. Нет, Бог будет царствовать на этой земле. Итак, совершение, я понял, через 5 минут закончил. 30 минут прошел. Совершение, что же это обозначает для нас сегодня? 6-5 стих. И пошел Самсон, спасибо, дорогой. И поймал 300 лисиц. И взял факелы. И связал хвостом. И привязал по факелу между 2 хвостами. И зажег факелы. И пустил их на жатву. Братья и сестры, там жатва. И здесь нам всем нужна жатва. Что такое жатва? Настоящий язык – это пробуждение. Всем нам надо пробуждение. Что такое пробуждение? Когда мы возвращаем то, что раньше владел сатана, то, что раньше контролировал дьявол, то, что раньше мир контролировал, то, что принадлежит изначально Богу. Мы возвращаем его Богу. Вот это пробуждение. Никогда церковь только людьми наполнена или переполнена. Это не обязательно пробуждение. Это всего лишь люди наполнились. Но когда мы начинаем брать территорию обратно, когда мы начинаем брать общественные направления обратно, когда мы начинаем возвращать все доминации, все куски земли, все господня и то, что ему принадлежит, вот это пробуждение, вот это жатва называется. И Бог говорит, это есть время жатвы. Бог всегда готов для жатвы. Евангелие от Иоанна, 4 глава, Иисус говорит, не скажите, что жатва будет завтра или послезавтра. Сейчас время жатвы. И он пошел, Самсон пошел в хорошее время. Но надо собрать эту жатву.
Надо собрать и уничтожить эту все поле. Собрать как бы эту жатву. Это для нас, он уничтожил огнем, но для нас это как бы собрать жатву. Как нам это собрать, когда вся страна против нас? Друзья, эта конференция и есть. Это собрание лисиц. Не обижайтесь, в этом случае лисиц, я вижу его как положительный образ. Я знаю, что многие люди лисицы видят как негативный образ. Но в этом данном случае это положительный образ. Братья и сестры, смотрите на меня сюда все. На этой неделе Бог решил собрать лисиц Божьих избранных. А почему? Много лисиц в поле. Миллионы, может быть, тысячи. Но он отобрал 300. Это Бог тебя отобрал и привел сюда на этой неделе. Это Бог позволяет тебе слушать то, что ты слушаешь. Бог хотел тебя зажечь огнем. Что он делал? Потому что если, слушайте внимательно, о чем речь? Бог очень делает быструю работу. Он уже покрыть всю страну в один раз. Он уже покрыть все большие территории за короткое время. У нас нет времени, чтобы я сам, пастор Сандей или пастор Лезе, самому пойти по всей земле. Поэтому Бог создает такие ситуации, находит такие Самсонов. Мы Самсоны Божьи, все проповедники на этой неделе Божьи Самсоны, которые помазаны, получили мудрость, дух откровения от Бога. И мы собрали вас, Бог вас собрал. И мы имеем факел Духа Святого. Аллилуйя. Мы имеем факел Слова Божьего. Аллилуйя. Мы имеем факел помазания Духа Святого. Мы имеем факел Духа откровения. И этой факелью мы зажигаем всех вас. Этой факелью мы собрали, Бог вас собрал, и вы поджиганы. Огонь Божий ставится под вами. Огонь Божий между вашими ногами. Почему именно между ногами? Потому что хвост, он должен быть между ногами. Чтобы ты не стоял на месте. Чтобы ты не сидел на месте. Как Галушка Татьяна сказала, что никто не имеет призвания сидеть на месте. Никто не имеет призвания сидеть в церкви. Но идти и отобрать, идти на жатву. И что он сделал? Он поджигал их, поставил огонь между их ногами и отправил их на жатву. А он стоял на месте. Без труда, без борьбы, эти лисицы разошлись по полю. И что вы думаете? За один вечер все урожаи, весь поле, все поля были собраны, зажгены огнем Духа Святого. То же самое вы разойдетесь после сегодняшнего дня. Это служение огня, друзья. Когда огонь Божий не зайдет на вас, и вы разойдетесь на все территории, в Европу, в Америку, в Азии, по Украине, в России, в Беларуси, вы разойдетесь уже не такими, как вы приехали. Факел Божий уже поставлен между вашими ногами. Факел Божий уже горит в ваше сердца. Факел Божий, огня Божьего Духа уже горит в ваши костях. И вы будете выпущены сегодня. Вы будете рассозданы сегодня. И, друзья мои, жатва будет собрана. И вы зажгетесь огромным огнем в вашем городе, во всех сферах жизни, политика, в социальных сферах, финансах. Огонь Божий уже в ваших костях. Вам надо только идти, и огонь будет гореть. Вам надо только двигаться, и движение Божье начнется. Потому что это место, где горит огонь. Иисус сказал, Евангелие от Луки, 12 глава, 49 стих. Он говорит, вот огонь я пришел не зверь на землю. И как желал бы, чтобы он возгорелся. Бог нашел стратегию, чтобы он разошелся этот огонь, чтобы возгорелся этот огонь. Он отобрал всех вас из ключевых мест. Поставил огонь слова у вас. Дал вам огонь духа на этом месте. Всего лишь 3 дня. Но когда вы все вернетесь, столько будет уже собрано урожай, что нам придется только удивляться и плакать от славы Божьей, как я плакал сегодня, когда я слышал Михайлика. Потому что я даже не знаю, где Индия находится, а он уже там собирает урожай огромный. Я даже не знаю, где все города Украины, а Глеб и его команда уже зашли. Глеб, получается, его команда, это всего лишь одна лисица. Уже вся молодежь, политика, весь страна гремит.
Посмотрите, сколько лестниц больше на этом месте. Михаил, это всего лишь одна лестница. Василий, это всего лишь одна лестница. Что же тогда, когда Мессия этим огнем, факелом Бога уже пожиганы сегодня? И мы собираемся ездить, и мы ехать, разъезжаемся. Но движение, тайна успеха в том, чтобы они бежали, чтобы они шли, чтобы они начали что-то делать. Как только что вы сделаете один шаг, Бог сделает 10 шаг в вашу встречу. Потому что это Он заинтересован. Это Он говорит, Господь на земле и все, кто наполняешь ее. Это Он послал вас. Это Он сказал, я даю вам силу и власть наступать на змей, на скорпионов. Это Он сказал, что идите, верните мне землю. Это Он говорит, что вот я завещаю вам царство, как Отец мой завещал мне царство. Hello, дело времени. Остается нисколько часов, чтобы мы разошли отсюда. Но мы расходимся с большой скоростью. Мы приносим огромный урожай. И огнем Духа Святого мы покрываем все территории, откуда Бог нас призвал. Встаньте, пожалуйста, на ноги. Начни молиться. Призови это огонь твоей костя. Что, Господь, я буду бежать. Я буду идти. Пусть огонь твоего Духа горит. Мы пошли. Где оно? Аллилуйя, молись сегодня. Молись сегодня. Поднимите свои голоса. Я хочу, чтобы мы все молили в Духе. Сильно. Сильно молите в Духе все. Левите, возьмите микрофон, молите со мной. Шекелемосу. Бог поджигает огонь. Огонь. Как я желаю, чтобы этот огонь разгорелся. Лесись, Боже, лесись. Пригласить на сцену, чтобы пригласили на сцену все носители факела, все Самсоны, кого Бог использовал на этой неделе, чтобы зажечь этот огонь. Я хочу, чтобы наши ребята сосчитали эти фамилии, и все наши спикеры выйдут. Потому что это те, кого Бог избрал, чтобы зажечь нас на этой неделе. Пожалуйста. Пастор Василий Белецкий с женой Лидией. Церковь, давайте будем приветствовать наших героев. Пастор Александр Михайлик с женой Ириной. Пастор Алексей Ледяев. Ульф Кристиансен. Анатолий Бугай с женой Еленой. Пастор Наталья Подопаева. Глеб Спиваков. Татьяна Галушка. Церковь, давайте будем приветствовать наших героев. Линда Маколан. Вот. Ребята, придите спереди, вручайте подарки, спереди пойдите. Не, лицом сюда.
convey an spirit. Итак, сейчас звучит гимн посольства Божьего. Мы просим всех встать. Встаньте, пожалуйста, перед Богом. Лесіться, Божий. Я посол Бога живого, я посол Божого царства на землі для всіх народів, я посол. Посольство Бога живого, Хор, група порядка, поднимитесь. посольство Подойдите вперед. Божого царства Наши звезды, кто пел там, поднимитесь на сцену. для всіх народів. Все, кто выступали на сцене, ожидаем вас здесь впереди, на сцене. Хор, поднимитесь на сцену. Прославление на Бог сцену. нам силу віру дав досягти мети. Бог любов дав, щоб перемогти. Все наши спикеры, иностранцы, которые были Я сегодня, здолаю 100 доріг, поднимитесь на сцену, пожалуйста. свій донесу, Все спикеры сегодня утром, щоб явити поднимитесь всім сюда. ця красу. Бог дал силу, веру дал, к цели мне прийти. Никогда я не сверну с пути. Бог любовь, чтоб побеждать, просто подарил. Прославление и Мне хор на любовью сцене. все грехи простил. Мы посольство Бога живого, Возьмите за руки. посольство Божьего царства на земле для всех народов. Мы послы. Весь хор на сцене. Спикеры с утра на сцене. Спикеры с утра на сцене. Иван Иванович на сцене. Tansioni na scenę. Hor, tansioni, that's it.
теперь мы продолжаем, начинаем праздничную программу нашу. Праздничный час. Анита Гезо. Аллилуйя! It's hot out here. No, Иисус Господь! I don't mind though. Glad to be free. You know what I'm saying? Ты один мой Бог, всегда со мной. Давайте удачи, Всегда буду славить. Ты один мне дал надежду и покой. Тебя буду славить. Всегда буду славить. Ты один так сделать смог. Забрала снова, снял цепи с рук моих. Когда души моей услышал крик. За любовь и жизнь свою тебя благодарю. Ты дал надежду мне, и знаю я, что буду вечно славить лишь тебя. Ты один мой Бог, всегда со мной. Тебя буду славить, всегда буду славить. танцуйте! Один мне дал надежду и покой. Тебя буду славить, всегда буду славить. Если в сердце пустота, всегда наполнишь ты меня своей нежностью, теплом. Наши Во мне спонсоры, живет твоя любовь. кто спонсировал конференцию, финансово, поднимитесь, пойдемте на сцену. Все спонсоры наши. Моих просил, мне свободу подарил. Только ты один мой Бог, всегда со мной. Тебя буду славить, всегда буду славить. Ты один мне дал надежду и покой. Тебя буду славить, всегда буду славить. Я живу лишь для тебя, лишь тебе вся жизнь моя. Ты разрушил цепи зла, я теперь свободна. Только ты один мой Бог, всегда со мной. Тебя буду славить, всегда буду славить. Ты один мне дал надежду и покой. Тебя буду славить, всегда буду славить. Мой Бог всегда со мной. Ты мой Бог всегда со мной. Тебя буду славить, всегда буду славить. Ты мне дал надежду и покой. Ты мне дал надежду и покой. Всегда буду славить. Ты один мой Бог, всегда со мной. Тебя буду славить, всегда буду славить. Ты один мне дал надежду и покой. Тебя буду славить, Все, кто свидетельствовал, славить. кто свидетельствовал, все на сцену. Всегда со мной, мой Бог. Тебя буду славить я. Аллилуйя! Анита Гезо! Иисус Господь! А сейчас всеми любимый Анатолий Бугай. Родные мои, кто может сказать, что это не пробуждение? Песня называется «Это пробуждение». Не уезжайте отсюда неизмененными, родные мои. Если ты себя сегодня не узнаешь, сигареты бросил и спиртное не пьешь, если твоя жизнь тебя волнует всерьез, если твое сердце наполняет Христос, это пробуждение. Сегодня в сердце твоем пришло это пробуждение, не остановит его никто. Это пробуждение, оно пришло тебе прямо с небес. Это пробуждение, сегодня ты для Бога воскрес. И если отказался ты по-старому жить, если ты уже не хочешь больше грешить, если ты намерен с Иисусом дружить, если
Иисус пролил за всех людей свою кровь. Каждого из нас Он очень любит и ждет. Если Бог открыл тебе к спасению путь, близких и друзей с собой ты взять не забудь. Это пробуждение сегодня в сердце твоем пришло. Это пробуждение, не остановит его никто. Это пробуждение, оно придет к тебе прямо с небес. Это пробуждение, сегодня ты для Бога воскрес. Это пробуждение, сегодня в каждый город идет. Это пробуждение, его мы ждали с тобой давно. Это пробуждение, оно несет к нам прямо с небес. Это пробуждение, сегодня для Бога воскрес. Это пробуждение. Аллилуйя! Следующая песня называется «Давайте славить Бога», родные мои. Аллилуйя! Вы будете называть? Как ваше настроение? А запоминайте слова и будем петь вместе. Поехали, радуемся! Есть на планете счастливый народ, праведно с Богом в победе живет. В хаосе жизни он Господу песни поет. Этим народом являемся мы, бывшие узники мрака и тьмы, Божьими стали навеки детьми. Давайте славить Бога, давайте славить Бога, но только будем славить так, что слышала вся земля. Для тех, кто славит Бога, на небо есть дорога, аллилуйя, и по дороге в небеса можем двигаться ты и я. Если во тьме жить устанет народ, слово от Бога для жизни возьмет. Этот народ не узнает никто через год. Скоро изменится наша земля, станет великою Божья семья, где Дух Святой, там свобода всегда. Давайте славить Бога, давайте славить Бога, но только будем славить так, что слышала вся земля. Для тех, кто славит Бога, на небо есть дорога, и по дороге в небеса можем двигаться ты и я. Поем вместе! Давайте славить Бога, давайте славить Бога, но только будем славить так, чтоб слышала вся земля. Для тех, кто славит Бога, на небо есть дорога,
оставайся. Давайте славить Бога. Все вместе. Давайте славить Бога. Но только будем славить так, чтоб слышала вся земля. Для тех, кто славит Бога, на небо есть дорога. И по дороге в небеса можем двигаться ты и я. Давайте славить Бога. Давайте славить Бога. Но только будем славить так, чтоб слышала вся земля. Для тех, кто славит Бога,
Армия Христа в Киеве. Но пришел тот день, каждому из нас нужно твердо знать, с кем быть ему. Вы поняли? Дьявол должен знать, мы армия Христа, над нашей головой открыты небеса. Люди будут знать, что нет пути назад, что сзади только ад, но нам туда не надо. Армия Христа. Спасибо, родные. Аллилуйя. Родные мои, что же здесь будет Евровидение делать? Неужели такое повторится, такая радость такая, а? Песня называется «Аллилуйя». Я вчера не знал, что такое спасенье. Я вчера не знал, что такое прощение. Жизнь моя прежняя вела меня к смерти. Жил я во тьме, а ведь думал во свете. Я был слепой, а мне казалось, я зрячий. Мне надоело жить жизнью собачьей. Но я тогда не знал, что Господь меня любит, что все мои грехи Он простит и забудет. Хоп, эй, аллилуйя, славьте Бога, Он живой. Хоп, эй, аллилуйя, радуйся, танцуй и пой. Хоп, эй, аллилуйя, всех людей благословляй. Хоп, эй, аллилуйя, Иисуса прославляй. Хоп, эй, аллилуйя, славьте Бога, Он живой. Хоп, эй, аллилуйя, радуйся, танцуй и пой. Хоп, эй, аллилуйя, всех людей благословляй. Хоп, эй, аллилуйя, Иисуса прославляй. Меня бросало в дрожь от слова «десятина». Я денежки прятал под большую перину. Я был идиот, скупердяй, супер жмот. Все потому, что в сердце Бог не живет. Я думал, что Богу от меня нужны свечи, короткая стрижка и заумные речи. Но вот пришел Иисус, и стало все вдруг так просто. Иди к Нему, мой друг, иди скорей, пока не поздно. Хоп, эй, аллилуйя, славьте Бога, Он живой. Хоп, эй, аллилуйя, радуйся, танцуй и пой. Хоп, эй, аллилуйя, всех людей благословляй. Хоп, эй, аллилуйя, Иисуса прославляй. Хоп, эй, аллилуйя, славьте Бога, Он живой. Хоп, эй, аллилуйя, радуйся, танцуй и пой. Хоп, эй, аллилуйя, всех людей благословляй. Хоп, эй, аллилуйя, Иисуса прославляй.
собачьей. Мне надоело жить жизнью собачьей. Но я тогда не знал, что Господь меня любит, что все мои грехи Он простит и забудет. О, эй, аллилуйя, славьте Бога, Он живой. О, эй, аллилуйя, радуйся, танцуй и пой. О, эй, аллилуйя, всех людей благословляй. О, эй, аллилуйя, Иисуса прославляй. О, эй, аллилуйя, славьте Бога, Он живой. О, эй, аллилуйя, радуйся, танцуй и пой. О, эй, аллилуйя, всех людей благословляй. О, эй, аллилуйя, Иисуса прославляй. Спасибо вам. Скажите, Анатолий, молодец! Разве это не здорово, что мы с вами во Христе Иисусе? Что Он любит всех детей? Да, возьмите за руки все, пожалуйста. Возьмите все за руки. Все за руки. Где принцесса? Принцесса. Все за руки. Братья и сестры, Библия говорит, если кто примет кого-то из вас посланного мною, тот принимает меня. А если кто примет меня, тот принимает Отца моего Небесного, да? Братья и сестры, вы, которые служили, пахали как Боже мой на этой неделе, вы взяли отпуск за свой счет, вы взяли отгулку, вы взяли выходной из школы, из работы. Вы все служители, которые приехали к нам. Вы знаете, вы приняли меня, вы приняли нас как церковь, вы приняли нас как служители Христа. Значит, вы приняли Христа. Вы, которые приняли наше приглашение, приехали из других городов, вы тоже приняли Христа. Вы приняли Его посланника, вы приняли Бога. Поэтому хочу сказать всем спасибо большое. Это большой праздник. Это потрясающий праздник. Может быть, где-то это еще есть на свете, но я еще там не был. Поэтому давайте помолимся, принцесса. Бог небес и земли, мы под Тобой ходим, мы на Тебе полагаемся, мы от Тебя зависимы. Спасибо за праздничную жизнь, которую Ты дал нам. За жизнь праздника. Спасибо за огонь и факел, который Ты вручил нам. Спасибо за дух лисицы, который мы понесем вокруг и до конца мира. Дух Божий, распусти нам с Твоим миром и с Твоим огнем Духа Святого. И так как эти лисицы собрали урожай, так дай нам покорить наши земли. И дай нам собрать урожай для Тебя во имя Иисуса Христа. Наш праздник не заканчивается. Он только что начал. Он начинается с Тобой, Иисус. Мы Тебя обнимаем. Мы Тебя благодарим и Тебя ценим, Господь. Мы выходим сегодня с Тобою. Мы выходим сегодня с Твоим огнем. Выходим Твоим Духом Святым. И Ты будешь творить невероятные чудеса через нас. Будь прославлен, Отец. Тебе слава и хвала. И весь народ Божий скажет. Воскликните Господу глазом радости. До следующего года праздников! Салюты ждут нас! Музыка! Салюты! Мы все выходим на салюты! Играйте кассету какой-нибудь! Аллилуйя! С праздником!